Хорошо, пришло. Сейчас да? Да, конечно. Сейчас. вечер. Добрый вечер. Це також швидка допомога. Ага. Присвітуть. Зараз. Та ні, все видно, що там. Добрий. Так, Два, Три, чотири П'ять, шість. 7-8 9 10, 11. 11. Департамент дуже стурбований нашою присутністю тут. Бачите? Бо люди стурбовані, телефонують, що ми тут робимо зараз. А хто старший Старший Старші водії, він на даний момент там виїхали. Унизу там третя сенсоровому це буде. Там дуже комп'ютері, скільки машин на сміття. А які машини на виїзді зараз? Ну, В принципі, скажімо так, і «Пежо», і «Газель», і влазить на виїзді. Ну, я дивлюсь, 2, 4, 6, 7, 11. 8, 9, 10, 11 машин в гаражі знаходиться. Скільки всього машин? Ну, всього, скільки ви знаєте. скажімо, місце так позаноморації. 38, плюс ще газет, 36. Ну, десь в приділах 38 машин. 38 машин. Десь так приблизно. 2, 4, 6. 8, 10, 11. Ну оця руба сьогодні на сміть. 11. так? Да? А всього машин 36, так? Да? А де ще 5 машин зараз перебувають? 19 на виїзді, нам повідомили. Значить, 17 повинно бути. Ми бачимо 11. У ремзоні в чомусь стоять машини. Де можуть? Ось тут в ремзоні. Тут вона закрита, там однак замкнути. Ми туди не можемо пройти. В боксі, так, в боксі стоять, ті, що не можуть відкриті. Там в замку. А як виїжджають машини? Я дивлюсь всі стоять в гаражах. Це найбільш обладнання автомобілі. Чому вони в гаражах стоять? А де вони повинні стояти? А чому вони на лінії вони? А потім вони не планували сьогодні на лінії. А які заплановані? Хто планує? Планирует администрация. Пожалуйста, администрация. Администрация касса. Наши два фрачна у нас раньше гаражное все хозяйство было с нами вместе со скоей помощью. Сейчас гараж принадлежит обздаву. Вот они все планируют, все решают. Лысак планует, да? Я правильно? Не лысак. Почему? Так, Есть так, специальный кажется, завгар, Руденко. который у ДЭКа, который. Вин да? планирует выезд автомобиля. Есть же глава, чтобы дело. Вот они этим и этими решают. Это и решают. Это не наш глава, что именно... В общем, пока был наш глава, да, было... командовал гаражом, у нас проблем с машинами не было. Тут я имею право это сказать, да. потому что это действительно, я не представляю нашу администрацию. Угу. Я так и говорю, вот свидетели, пожалуйста. Да. Пока принадлежали машины скорой помощи, машины ремонтировались, машины планировались и выезжали на линию столько, сколько надо. Когда машины у нас забрали, они принадлежат объединенному автохозяйству, водителям не дают полную ставку работать даже. Так оно? Нет, чем... Чем... А потому что говорят, не нужны машины скорой помощи. А у нас не хватает машин на линии. Это сегодня 19 машин. Это хорошо, что 19. И то вы видите, только вот спецбригада стоит. Нет, так я бачу, что одна машина теперь да. стоит. Потому что спец... спецбригада, мы а, выезжаем на аварию. Вот случится, если авария, у диспетчера не да. будет машин послать. У да. диспетчера сработают, конечно. Поэтому yeah. наша машина, это спец... машина, это ориентированная бригада, она стоит на тот случай, вдруг взрыв какой-то, пожар, авария, ДТП. Вот нас держат специально для этого. Yeah. Вот. Чем департамент керуется, вызначающий политик. Yeah. А вот это, эти, это уже не к нам вопрос. Почему у нас забрали машины у скорой помощи? И почему наш главврач не может планировать, сколько ему машин надо? Почему водителям они дают полные ставки работать? Полные ставки их даже не давали. Сейчас, может быть, ставки стали давать. А то давали, всем ставки их переводили водители. И, и мотивировали тем, что в скорой помощи не нужны машины. Вот это действительно, вот это безобразие. Не, я чую, что машины не, себя, или, там, вот там я, не да. да, У нас не хватает машин. Потом вот у нас инвентарная бригада, <coughs> вот эта машина, это мы взяли ее у степ-бригады. Наша машина, подаренная скорой помощи, я верю. Самая лучшая машина города Болтава, самая машина области. Эта машина уже месяц стоит. Нет денег на ее ремонт. А где она стоит? Где наша машина? где стоит. На каком СТО стоит? И что с ней трапило стоит? СТО я Стойки вроде бы там стойки были. Поламани шестой. Рено. Ну не на СТО вроде бы Рено. А Раньше, когда она первый год, пока за нее отвечал Явик, эта машина ремонтировалась только на СТО Рено. Куда да, мы что? ездили, машина ходила, идеально все было, заправлялась она только евро а, а, соляркой, машина в идеале была. Потом через год, а, и, я вот когда у нас начались вот эти перестройки на скорой помощи, и машины mm -hmm. наши забрали, я вер, от нее отказался вроде бы как. Ну, на она в аренде, в, в аренде считается. Но аренда символическая. Там чуть ли не гривна в год платится, потому что так просто оформить нельзя, чтобы ее подарить. Ну, и пока она не принадлежала Яверу, она более-менее ремонтировала. А сейчас эта машина просто-напросто. Вот последний год мы работаем практически, но все время на подменных машинах, потому что то одно у нее надо ремонтировать, а денег нету, то другое надо ремонтировать. Ну вот сейчас в данный момент месяц стоит, не меньше, может быть даже больше. Машина самая лучшая в области стоит, и она не едет, потому что нет денег на ее а мы работаем вот на машине. Под на, на одной машине работали день, сейчас перегрузились на, на следующую, с утра перегрузимся опять на следующую. И вот так это... реформа есть или нет? Я не могу что-то Для нас реформы нет. А для обывателя, который чекает на вашу допомогу, скажите, пожалуйста. Я вам тоже скажу. скажу нет, не знаю. Я, я, я скажу, меня завтра сработает. Не, ну, ну, не выгонят. Я вам говорю, не выгонят. Ну, я говорю, не выгонят. Мое мнение, что стало хуже. Объясните, почему. А потому что машин стало меньше, да, действительно. А наша администрация не может возможности заказать именно столько машин, сколько надо.